Ну что, у нас ветер такой сильный. Смотрите, человек в рубашечке с коротким рукавом, плюс там вон люди стоят в кенгурушечке, терпят. Ветер нереально сильный, очень холодно, потому что можно наблюдать, что вот кто-то сидит, например, в шапке, в зимней куртке. Ну а часто люди ходят в футболочках, в шортиках, в толстовочках, и им все равно, они привычные. Хотя влажность очень высокая и, собственно, очень-очень сильные ветра, примерно там 15, 20, 30 метров в секунду, у меня окна просто завывают. Но людям все равно, несмотря на то, что даже температура очень низкая, вот, даже можно слышать, наверное, ветер, многие ходят в зимних куртках, но в основном восточные европейцы, а местные все ходят в шортиках, футболках, ну, либо в каких-то свитерках и легких куртках.